Спи, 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 спи. Слышно было, как она храпит? Я уж старалась. Так, вы что там деретесь опять? Марта? Марта? Да ёхарный бабай. Марта у себя съест, у других отберет. Да, я тебе подвину. Вы зачем вот к ней подставляете? У речи первотелки вымя больше, чем у Марты, третьей телки. Нет, доит она поменьше, конечно, Марта. Но вымещи знатные. Сегодня прохладно. Сегодня все с бидонами, с молочными. Малыш опять уснула. Малыша. Вот они нагуливаются. И они спят прям стоя. Вот она на цепи. Видите? На цепи натянулась и спит. Вот так вот. Кто видел? Вот так вот они чихают. Вчера жарко было. Их пауты-мухи накусали, комары. Они домой пришли бешеные. Мы их доили, они все дерутся. Все ноги, все руки оттоптали. Пока мы их туда-сюда... Ну, вообще, вчера вечером дойка не шла. Пока туда-сюда. А у нас же, я сейчас покажу. Что ли мычишь? А у нас же бидон, вон там маленький, да? Вот этот большой бидон, вот эти две коровы туда вполне влезают, потому что они доят не так много. А вот те доят больше, и они вот в этот большой бидон не влезают, поэтому им ставим два маленьких. Вот второй маленький рядом со мной стоит. Вчера за счет того, что мы набегались, все битые, всеми битые, мы переключили в другую корову и забыли переставить бидон. И система перелилась. Я сижу тут такая, пыхчу, Серега прибегает. Быстрее срывать аппарат, быстрее срывать шланги. Хорошо только началось. Вот мы сколько, второй год мы пользуемся этим аппаратом. Мы заливали систему только один раз, когда корова опрокинула бидон. Она просто его уронила, и все пошло туда в систему. У нас же вот она система, да? Вот он шланг, здесь вакуум. И когда переливается, полный когда, то молоко идет вот здесь вот по этому шлангу и идет в систему, и идет разводка вообще везде. Но слава богу, вовремя увидели. Не так уж много было. Не это, как оно, не критично. Это у нас Сережина корова. Нет, я снимаю с нее, мою ее, а одевать я на нее боюсь. Тем более она вчера тоже бесилась. Она аппарат срывала, она ногами его долбила. В общем, я ее боюсь. Поэтому Сережа, значит, доит вот эту, доит дочь и доит Калину. Так уж получилось, что у него теперь 3 коровы. Ну вот, перекинули. Сегодня аппарат поменяли. Все, стоим, доимся. Люблю, когда так стоят спокойно. Но когда начинают беситься, и особенно некоторые дерутся ногами. Больно, между прочим. Малыша хорошо, она отдаилась. Теперь пойду в тот зал. Там еще не доилась Калина. Ее надо сейчас притащить сюда.
Эти все отдоенные. Кто-то уже лежит, спит. Довольно быстро таки стала доиться Реча. Обычно Дина у нас была. Вот начинается подъятие. Ну, Дина! Дина! Стой нормально. Обычно Дина у нас самая быстрая была. А теперь это вон уже и подсасывает. И все уже почти хорошо. А когда только отелилась, она долго доилась. Ну а утром мы вот так спим. Сейчас папа придет, разбудит.